Желаю вам приятнейшего дня. И если хотите знать о человеке все, подписывайтесь на канал. С вами Словарь жестов. Как читать мысли без слов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Лицо. Видение самого себя. Лицо редко соответствует представлению о реальности, существующему у того, кто с нескрываемой гордостью демонстрирует эту физиономию окружающим. Оно прекрасно in vitro и отвратительно in vivo. Мне считается очень интригующим то, что наше лицо таким, какое оно есть, видит только человеческий глаз. Зеркало и фото не передадут на 100% то, как нас видят люди, что так интересует множество людей. А пока вы делаете свои выводы, поставьте лайк. Завтра расскажу про лоб и что он символизирует. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.